Сегодняшняя тема – исповедание грехов. Библия говорит, 1 Иоанна, 1 глава, 8 стих, что если мы говорим, что у нас нет грехов, то мы что? Обманываем себя. Кто бы сказал, что я никогда не грешу, я никогда не грешил после покаяния. Не, мы все, кто не грешит в слове, кто может грешить мысленно, кто может грешить сознательно, кто не грешит сознательно, кто грешит непроизвольно, то и разное бывает в жизни. Итак, братья и сестры, исповедание грехов. Как часто нужно исповедоваться вообще? Я думаю, что вообще каждый день надо исповедоваться. Все, что ты можешь только вспоминать, а тем более, если Дух Святой где-то тебе осуждает. Не то, что мы ходим в осуждение постоянно, начинаем себя карать и копать в себе, и самобичевать, или копаться в себе, что я делал не то и так далее. Не, мы не говорим о самоосуждении. Мы говорим о том, что вообще мы все настолько несовершенны, и что нам надо это осознать перед Богом, что мы по сути своей вообще грешные. И по сути своей никто не может быть сам праведный без Бога. Поэтому сам акт покаяния – это то, что позволяет нам предоставить себе смирение перед Богом, что я не такой, какой я еще несовершенный. Я полагаюсь на Тебя, Господь. Я нуждаюсь в Тебе, Господь. Ты моя крепость, Ты моя надежда. Я в Тебе нуждаюсь. Я сокрушаюсь перед Тобой. Я смиряюсь перед Тобой. Вы понимаете меня, да? То есть акт покаяния, исповедание грехов, это прежде всего акт смирения перед Богом, который все видит, кому все известно, который действительно настолько святой в сравнении со мной, что вся моя праведность, вся моя святость, это как багряная одежда. Это как запачканная одежда в сравнении с его святостью. Поэтому всякий раз, когда я прихожу перед ним, сначала я благодарю его за то, что вообще я могу быть с ним, общаться в общении, что я могу предстаться перед ним. Вообще благодарить его, что он меня вообще принял, что он простил изначально мой грех, что он принял мое покаяние, что он спас меня. Каждый раз я каждый день должен благодарить Господа за это. И я это делаю, и каждый должен это делать. Никогда не перестаньте благодарить Господа за свое спасение. Каждый день. И тут же нужно, конечно, не надо каяться автоматически, как дежурство такое, как бы такой автоматом, что надо каяться. Надо ждать, чтобы Дух Святой вам что-то напоминал, или чтобы сердце облегчало, или Дух облегчил где-то. Если это происходит, так это грех, и вы каетесь перед Богом. Но на всякий случай все равно не помешает. И не помешало вы просто попросить, чтобы кровь Христа вновь и вновь очистила от всяких неправильных поступков, от всяких греховных мыслей, от всяких действий неправильных, слова неправильно сказанные, что есть каждый день нам ощущаться перед Богом не помешает. Не потому что мы грешим, а потому что мы не знаем, где-то мы, может быть, допускали. Допустим, человек может говорить, а я не помню, что я загрешил, а кто-то там тут же 5 минут назад на него только что на него обиду имел. Что посмотри, он прошел, и он так мне сказал, он даже и не заметил, что он так сказал. То есть мы можем некоторые вещи делать кому-то больно, мы даже не заметили, что ему больно мы сделали. А мы просто себя прошли, и мы думаем, нет, я ничего не делал, я не грешу, я не... А человек же плохо, человеку другому плохо от того, что мы так поступили. Сколько раз я так, допустим, говорил что-то кому-то, или что-то просто так сделал, я думал, по-своему я это воспринимаю. А они, допустим, воспринимают совсем как обида, как, какой-то, что я сделал что-то против них плохо. А я-то не придаю такое значение этому. И я думаю, и ради таких ситуаций надо каяться. Ради таких, то есть вещи, которые ты даже не знаешь, что ты делаешь. Не так в отношении к кому-то. Потому что человеческое отношение это такие
но это такой тонкой грани, который ты не знаешь, когда ты даже кого-то обижаешь. Но Бог-то все видит. Даже если ты это не делал сознательно, то кто-то же все равно обижен. Поэтому ради того, чтобы просто, чтобы Бог мог пойти успокоить того человека, когда мы каемся даже за те вещи, которые мы не знаем, Бог тогда идет впереди нас. Он видит наше сердце, что мы имеем смиренное сердце, и что действительно мы имеем желание очиститься и жить более праведливой жизнью. И тогда Бог начинает давать милость нам перед теми, кого мы даже обидели. Но это у меня миллион раз бывает. Каждый день почти. Что я что-то говорю, а я считал, что я ничего такого не сказал, что нормально. А на самом деле тот пошел надутый, а потом мы говорим через неделю или через день, я говорю, и я уже говорю с другим человеком, а тот уже рассказал, как пастор мог такое сказать. Я говорю, да, я такое говорю, когда? Серьезно? А когда я это сделал? А я даже не заметил. Все мы можем попадать в такие ситуации. Вот, допустим, однажды я хожу здесь по коридору, по балкону, да, и я вижу одну женщину, которая ходила в нашу церковь раньше, и она белорусская такая, активная очень. И я говорю, куда вы пропали? Я вас давно так не видел. Она говорит, а я уже хожу в церковь Победы. А говорю, а чего вы ушли? Вы даже мы же с вами здесь хорошо жили. Она была ко мне подойти попрощаться. Я бы благословил вас. Она говорит, не, я не могла подойти. А чего? А потому что вы так меня обидели, и так ко мне отнеслись, так меня послали с вашей церкви, что я не могу уже вернуть. Я? Когда? Она говорит, вы прямо со сцены говорили, вы смотрели на меня и говорили, если ты хочешь уходить из церкви, уходи, выйди отсюда. Я тебя больше не хочу видеть в твоей церкви. Ты такая, демон, ты одержимая бесы. Нечистые духи тебя ведут. Чтобы я тебя больше не видела здесь. Чтобы твои ноги сюда больше. Говорю, я не помню, что я вообще когда-то так говорил. Вообще. Я говорю, нет, вы, наверное, вы меня не знаете. Вы что? Сколько вы ходите сюда? 8 лет. И вы слышали, что я так говорил? Да, вы на весь зал на меня показали просто. И весь зал знали, что вы обо мне говорили. Вот вам пример. Почему? Я-то не знал, что она уже 5 лет как ушла. Я не знал, что я кого-то вот так обидел, серьезно. А как я мог знать? Поэтому она же носит это. Она же думает, что я это действительно делал именно против нее. А я даже не помню такие ситуации вообще. Я даже не мог, что я так смогу. Я даже не думал, что я способен так даже говорить. Честно говоря. Но ничего. Раз она так восприняла это, значит, я ее обидел. Значит, она носила все эти годы, эти обиды на пастора Sunday. И она же рассказывает всем, с чего ты ушла от пастора Божьего. Если бы вы знали, как он ко мне относился. И все начинают думать, что действительно так, пастор Sunday. Поэтому нужно каяться перед Богом. И когда я каюсь перед Богом, я даже не знаю об этой ситуации, но благодаря тому, что я сокрушаюсь перед Богом, я каюсь перед Ним, Он видит мое сердце, Он знает, что я действительно не хочу ранить ни ее, ни кого другого. И даже если я это делаю несознательно, я каюсь. Бог видит, что я конкретно действительно каюсь искренне. Бог начинает принимать мое покаяние, и Бог начинает давать милость мне, так, чтобы, даже если она весь гнев расскажет, потому что мое покаяние было оригинальное, интересное, то есть настоящее перед Богом, Бог начинает посылать милость мне и благодать, чтобы покрыть мне. И чтобы это больше вреда мне. То есть
Поэтому покаяние и исповедание перед Богом это важнейшая вещь. Вот этот брат, который рассказывал, да, свою историю, из-за того, что он не мог раскаяться перед Богом, не то, что даже перед пастором или лидером, он даже перед Богом не мог раскрыться. Вот, только вроде бы такой, вроде бы безобидный, вроде бы это его личное дело. Но вот этот факт, что он не мог покаяться перед Богом, видите, к чему привело к нему? Он начал опять колоться, таблетки принимать, он опять начал курить, начал опять пить, начал ходить по женщинам. Слава Богу, что эта девушка мудрая, она приняла святые, а потом по телефону объяснила ему в чем дело. То есть потом он отрезвился. То есть он отпал от благодати из-за того, что он не мог просто покаяться перед Богом. Иногда мы думаем, вы знаете, я встречаю некоторых людей, которые так говорят: пастор, я не попрошу нее прощения. Я не попрошу него прощения. А почему? А потому что я это не делал. А потому что я ничего плохого не сделал. А потому что я его не обидел. Не, я этого не делал. Я не буду просить прощения за то, что я не делал. То есть неразвитые, как вам это сказать? Как это? Абсолютно незрелость. Это абсолютно какой-то детский менталитет, какой-то ментальность рабской, независимой, какой-то помраченный какой-то отношение к жизни, понимание духовных принципов. Хорошо, я это не сделал. Я знал, что я это не сделал. Но он так считает, что я сделал. Окей. Слава Богу, что мне надо делать? Показ. Если только каяться, а в чем это же? Это же не то, что отрежь руку, или отрежь ногу, или выколи. Просто каяться. Это же не убавляет от тебя. Не убавляет твою печень, твою почку не убавляет твою руку, твою ногу. Ты же остаешься целой после этого. Каяться без проблем. А люди начинают быть упрямыми там, где вообще абсолютно на свой вред. Вот откройте эту тетрадку. Вы увидите там интересный такой цитат, местописание. Притчи 28:13. Так и написано. Скрывающий свои преступления не будет иметь успеха. Что написано? Не слышу. Что он делает? Скрывающий свои преступления не будет иметь успеха. Еще раз. Скрывающий не будет иметь успеха. Сколько стоит эта бумажка? 3 гривны. И ни у кого нету в зале, я вижу. Как это понять? Забили. Как это забили? Это же шедевры здесь в этой бумаге. Первый вам надо пробиться, второй. Это шедевры цели. Это шедевры. Это потрясающее здесь откровение. Разработали годами люди, сидели с утра и вечером. Скрывающий свои преступления не будет иметь успеха, а то сознается и оставляет их, тот будет. Не слышу? Не слышу? Не слышу? Богом будет помилован. Богом будет помилован. Богом будет помилован. Богом. Даже если ты не знаешь, что ты это сделал. Допустим, ты это даже не сделал, но ты же не скрываешь. Ты готов на готов это сделать. Ты готов признаться в этом. Будет помилован. Но оказывается, что не тот, кто исповедует свой грех, будет помилован. Неправильно.
ni tot to soznająca w swoich grzechach bude pomilowany. Ile kto soznająca bude pomilowany. I оставляет сознается в свой грех, и что делает? Оставляет этот грех, будет помилован. Даже когда она меня обвиняет, вот эта сестра, допустим, сказала, я так сделал, я сказал ей, слушайте, вы меня не знаете, я не мог такое делать. Она говорит, вы что, вы же перед церковью, все же видели. Я говорю, хорошо, значит, согласен, ну что поделаешь? Ну что? Я говорю, ну хорошо, ну каюсь, что мне делать, стать на колени. А пастор меня знает, это не проблема. Стань на колени. И стану на колени. Он говорит, не, вы что вы, я прошу. Я говорю, простите меня, пожалуйста. И я не знал, что я это не, ну, я не знал, но перед Богом, не чувствую, что я это не сделал. Я не могу так поступить. Но, я говорю, но все-таки после этого я хожу до сих пор, это уже где-то полгода назад было, или год, я хожу, не могу забыть это, неужели я так совсем говорю? Я говорю, мне не верится. Но все-таки на всякий случай, я это держу себе на заметку, чтобы, не дай Бог, чтобы кто-то опять так подумал, что я такой делаю. Чтобы я может быть, я небрежно где-то допустил. Чтобы я, короче, не дай Бог, не допустил уже никогда подобное. В отношении никому. Даже если я считаю, что я даже это не делал, но все равно я должен, если Бог уже даже позволил, чтобы она так думала, и чтобы она еще мне это выговорила, значит, что-то Бог допустил это ради что-то, чтобы для меня что-то, я тоже для себя что-то заметил. Поэтому я буду это заметить, я хочу это заметить на самом деле. Поэтому не только тот, кто исповедует свой грех, будет помилован, но ты будешь помилован только после того, как ты исповедовал, осознается в этом грехе, и потом, скажи, делаешь поворот на 180 градусов и оставляешь, и принимаешь конкретное, качественное решение в сердце твоем, что ты больше этого не сделаешь. Или не вернешься к этому. Всякое может быть в жизни. Если ты даже это уже сделаешь, опять сделаешь, вернее, но ты в данный момент действительно оставляешь это, будет помилован. Ой-ой-ой, если бы не это обетование, если бы не праведный Господь, который исполняет свои слова и обетования, если бы не его верность, куда мне стоять перед вами проповедовать? Представьте, в его святости, сколько он меня во мне видит изъян каждый день, в его величии, в его праведности, в его огромном свете. Сколько этих изъян можно от каждую минуту каяться. Поэтому исповедовать и каяться перед Богом — это наш с вами шанс. Это что? Не слышу? Это наш с вами шанс. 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 Вот благодаря таким книгам, как это, да, вот это второй том уже, мы с вами все можем стать лидерами домашних групп. Просто бери и считай. Это уже все подготовлено. Вот тема домашней группы для нас. Это то, что мы сейчас используем на домашней группе. Но сначала мы его разбираем здесь по четвергам и по домашним группам тоже. Чтобы дошло так до нас, чтобы мы начали ходить в свете этих истин. Здесь дается определение такое. Исповедовать
Значит, произнести вслух. Пусть это будет один на один перед Богом, но вслух. Оно очень важно, когда вслух. Может быть, даже не обязательно вслух, но вот когда ты это делаешь вслух, оно тебе дает осознание определенное. До тебе доходит это дело. Ты начинаешь задумываться об этом. Так что исповедание это произнести вслух честно честно признаться в том, что вы согрешили. Просто честно признаться. Осознали свой грех и искренне раскаивайтесь в нем. Бог видит все по-любому, что происходит в нашей жизни, знает о том, что вы думаете, что вы скрываете в своем сердце. Ибо написано в Писании, Иеремия 17, 9 и 10 стихи. Лукаво сердце человеческое более всего и крайне испорченное, даже наше собственное. Любой человек, лукаво сердце человеческое и крайне испорченное. Кто знает чего? Даже вы сами, порой вы сами себя не знаете. Порой вы сами поймаете себя в том, что как я мог это делать. Пока вы в плоти, исповедание есть единственный наш с вами выход. Исповедоваться постоянно во всех мелочах и получать прощение грехов. Dann послушай меня сегодня. Я, Господь, проникаю в сердце. Видишь, если Бог сам говорит, что Он проникает в сердце, ужас. Бог одному знает, ему одному известно, что же Он там видит в моем. Ведь мы с вами-то не догадываемся, что там скрывается еще. Вы знаете, порой с вами мы думаем, что мы уже такой святой. Как Он мог ударить жену? Может быть, ты этого еще не сделал никогда. Только потому, что ты еще не попал в такую ситуацию. Кто его знает, как ты себя поведешь, если ты попадешь в такую ситуацию? Как это так? Как она смогла? Молодая девушка, она же ходит в церковь. Как она могла встречаться с неверующими? Или как она могла пасть в блуд? Слава Богу, что ты святая такая. Но кто... Но кто его знает? Не дай Бог, как ты себя поведешь, если ты попадешь в такую же ситуацию, как вот эта девушка попала. Поэтому Бог говорит, никогда никого не осуждай. Не суди никого. Ты ходи перед Богом, исповедуй свой грех. Если ты будешь идти в искренности, праведности перед Богом, Бог тебя не допустит, чтобы ты так попал в такие ситуации. Но сердце человека даже только Бог знает, даже ты сам не можешь всегда знать. Я, Господь, проникаю в сердце. Вот почему надо каяться, потому что Он проникает, Он все видит. Конечно, вы знаете, как мы всегда с вами делаем? Мы всегда любим рассказывать светлую сторону нашего сердца. То, что удобно, то, что неудобно на слух другим, мы придерживаем это при себе. Не рассказываем. Но Он-то все это видит, и вторую половину, и светлую, и темную сторону. Я, Господь, проникаю в сердце и испытываю внутренности, чтобы воздать каждому по пути его и по плодам дел его, по пути его, который он ходит. Видите, как Бог воздает. То есть Бог судящий. Судья. Но что Бог судит? Напишите. Бог не судит ошибки. Бог не судит, что человек согрешает.
Бог начинает судить, когда человек уже это делает образом жизни, когда человек уже грешит. Ну, давайте я вам это докажу здесь. В этом он говорит, я, Господь, проникаю в сердце и испытываю внутренности, чтобы воздать каждому по пути. Что такое пути? По пути. Именно по пути. Это значит, человек конкретно ходит по этому пути. То есть по пути его. Бог судит человека именно по пути его. До того он тебя не будет судить. Если ты провинился только один раз, это не стал твоим путем. Это не стал твоим образом жизни. Это не стал путем, которым ты ходишь. Он тебя милует. Но когда это становится система, то есть это ты ходишь по этому пути постоянно. Вот почему Бог отправляет в ад именно тех людей, которые не приняли Иисуса Христа своим Господом и Спасителем, не покаяли свои грехи. То есть они согласились с этими путями неправды их, с путями беззакония. Они живут эти жизни, они ходят по этому пути. Тогда Бог судит. То, что у нас с вами бывает, там, провинился, там, но ошибся, там, упал, там, но мы это не делаем это образом жизни. Если мы практикуем это постоянно, от суда не избегнешь, не убежишь. Но если ты только спотыкался или сповернулся один раз, Бог, потому что ты не ходишь в этом, Бог милует, прощает и избавляет. Испытывал сердце, внутренности, чтобы воздать каждому по пути его и по плодам дел его. То есть по плодам дел его. То есть он постоянно приносит это плод. По плодам, какие плоды он приносит. То есть, а если мы ходим по пути праведности, будем иметь жизнь, милость и прощение. А если мы приносим плоды праведности, будем помилованы Богом. Хотя он смотрит на сердце, но он смотрит на сердце только и проникает дух и душу, чтобы только осудить то, что есть система, то, что уже стало системой, то, что уже стало образом жизни. Но когда вы боретесь против этого, вы отказываетесь, вы исповедуете, вы отходите, это вы не позволяете это укорениться у вас, стать образом жизни, вы не будете судимым. Но если вы внутри себя смираетесь с этим, вы уже все смирились с этим, хотя никто это не видит, никто не знает, все равно будет суд Божий, потому что он все видит. Поэтому даже те вещи, которые внутренне никто не видит, никому не известно, но мы знаем, что они неправильные, мы знаем, что они грехи. Бог будет судить их. Потому что он проникает. Он говорит, я проникаю, испытываю сердце. Чтобы по пути, если это путь, допустим, кто-то, я читал одно такое свидетельство, когда кто-то подошел к Кеннету Эгину и говорит, давай помолись за нашего там мужа или кого-то родственника. И он пошел туда молиться за этого человека. И Бог ему говорит, убери твою руку, не молись. Потому что этот человек 3 раза он пытался, Бог говорит, не молись. Он 30 лет, я 30 лет ему пытался исправить и остановить от этого греха, а он ни в какую. Потому что это такой грех, который никто не видит. Я его исправлял, а он не исправлялся. Поэтому он умрет, ничего не спасет. Он умрет, лишь бы, чтобы потом душа его была спасена. И вы знаете, что я думал? Я уже какой-то опыт жизни имею. Я знаю, что вот люди в основном каются только в тех грехах, которые может стать известной. Или о котором можно позориться. Вот, но есть люди, которые те грехи, которые никто не знает.
Вот, допустим, однажды я читал в книге такое, и я теперь, когда я сам женился, я понял, что это правда. Есть некоторые грехи, которые скрываются за браком. Мы говорим, мы женаты, мы муж и жена. От под именем брак, семья, некоторые люди заказывают себе такой ад. Они так творят такие вещи. Но потому что это же как бы интимная жизнь, это жизнь скрытая. Короче, никто все равно не докопает. Но ты знаешь, что это неправда. И ты сам себя знаешь это. Вот такие вещи Бог говорит. Если это становится пути, образом жизни, если это становится системой, вот такие вещи Бог судит. Вот ради таких вещей Он проникает в сердце. Допустим, это как одна женщина была бухгалтером методистской церкви в Америке. 18 лет она бухгалтер церкви. И она постоянно капала себе то, что не досчитывает там. Потому что ее доверяли, потому что она много лет в церкви. И почему-то она нашла систему, чтобы кое-какие деньги украсть. И никто не знал, сменялись пастора, но никто не знал. И она таким образом собрала 5 миллионов, и никто не знал. Вы знаете, когда суд пришел серьезно, она теперь проводит пожизненное заключение. Бог 18 лет ждал. То есть не может быть, чтобы все было просто так. А иногда Бог так долго не ждет. И ради таких, вроде бы никто не знал, но Бог проникает в сердце и начинает судить, когда это становится системой. Посмотрите, какие вещи вы привыкли, к каким вещам вы уже привыкли, хотя вы знаете, что изначально, когда вы начали это делать, сердце осудило, или вам неудобно. Вообще-то, есть ли что-то в вашей жизни, которое вы практикуете, которое вы не могли бы с кем-то поделить? Вот я стараюсь жить так на сегодняшний день, чтобы не было у меня секретов. То есть могу рассказать все, чем я занимаюсь, как я живу, если надо, кому угодно. Да? А это значит тест такой маленький. Если ты не видишь, это я не могу никому рассказать. Может быть, что-то там не совсем. Если это было разовое, это у всех было такие. Но если это система, я имею в виду, что вы живете по пути, это постоянно, да? И вы говорите, я не могу это рассказать, чтобы никто не знал, что я это делал. Значит, все. Ты в плетке, или как мы говорим, ты в клетке, а? Попал. Ты уже все, ты в клетке конкретно. Ты не свободен. Да, внаружи все думают, что ты герой, ты сам святой, святость, сама святость. Но вот в таких случаях Он проникает и испытывает сердце. Он говорит, судите себя, чтобы не были судимыми. А когда мы начинаем судить, испытывать себя, чтобы не быть судимыми, мы должны это исповедовать кому-то. Но Богу, если ты исповедуешь Богу, не помогает. Найди кого-то, кому ты доверяешь, или кто лидер, или пастор. Расскажи, чтобы тебе помогли, с тобой молились, чтобы разорвать это дело. Или ты исповедуешь Богу какой-то грех, а осуждение все равно есть. Значит, надо еще кому-то рассказать. Здесь написано такие слова. Вы должны назвать грехом то, что называет грехом Бог. Например, в миру незаконное сожительство мужчины и женщины называют гражданским браком. А Слово Божье называет это блудом. Не пытайтесь оправдаться за совершенный вами проступок. Грех содеян вами, и вам придется отвечать. Не бойтесь сказать, я живу в блуде. Не бойтесь сказать, я живу в блуде. Я украл, я солгал, я оскорбил человека и так далее, и так далее. Исповедуйте свой грех
Отрекитесь от Него и обратитесь к Богу с молитвой о прощении. Кровь Иисуса Христа омоет, и Бог простит вас. Основанием для вашего прощения является кровь Иисуса Христа, но получить прощение можно только через исповедь. Исповедь. Имеется в виду исповедь Богу. Если вы открыто признаетесь, раскаиваетесь и отречетесь от греха, то Он больше не будет связывать вас. Прочтите Псалом 31 написано. 31 Псалом с 1 по 5 стихи. Там задача маленькая, нужно выполнить. Запомните. Первый пункт. Бог прощает только исповеданный грех. Это очень серьезный пункт. И очень серьезный, чтобы его запомнить. Бог прощает какой грех? Не слышу. Не слышу. Не слышу. Не исповедующий, а исповеданный. Бог прощает только исповеданный грех. Что значит исповеданный грех? То есть тот грех, который я рассказал пастору или лидеру? Нет. Тот грех, который я исповедовал кому? Прежде всего Богу. Но есть некоторые грехи, которые рассказать Богу недостаточно. Допустим, сегодня брат один тоже у него был какая-то проблема с грехом, но блуд. Он постоянно попадал в это. А Бог никого не раскрывает с первого раза. Потому что это еще не система. Но когда это уже становится системой, тем более верующие. Он уже Богу покаялся, но он не мог себе найти место. Все. Суд просто зашел на его сына. Он начал трястись, он не мог ходить, плачет, не мог говорить. То есть, когда человек живет в грехе постоянно, будучи верующим, однажды просто суд приходит. Или бес приходит. Он уже все, кошмар таком не мог. Дрожит весь все. Как одержимый уже. Пока он не подошел к амнезии. Я смотрю на него, говорю, не надо перед пасторами. Когда он перед пасторами, мы молились за него, тогда опустилось. Это страшно. Когда человек практикует грех полностью в церкви. Есть такие случаи, когда нужно действительно перед кем-то исповедовать. А так в основном имеется в виду, чтобы исповедовали перед Богом. Неисповедованный грех не прощается, но исповедованный грех и только исповедованный грех прощается. Второй. Бог милует тех, кто сознается в своих прегрешениях и оставляет их или отрекается от них. Так, то есть не только надо исповедовать, но надо оставить. Тогда Божья милость приходит. После исповедания восстанавливается общение с Богом. То есть после того, как человек исповедует свой грех и даже оставляет, ему надо начать процесс. Какой-то процесс. Какой процесс? Процесс восстановления отношений, личных отношений или личное хождение с кем? С Богом. Лично. Теперь надо строить, надо созидать. Причина, почему ты упал, во-первых, или причина, почему ты совершил этот грех, потому что что-то не было созиждено до конца. Поэтому теперь, когда ты уже прощен, надо теперь приступить к строительству отношения твое с Богом, или к укреплению твое отношение с Богом. Понятно? Если же ходим во свете, подобно как Он во свете, то имеем общение друг с другом, и кровь Иисуса Христа, Сына Его, очищает нас от всякого греха. То мы имеем общение, когда мы исповедуем грехи наши. Исповедание греха необходимо, чтобы получить исцеление порой. Порой, чтобы получить исцеление, или вообще, чтобы Бог ответил на любые наши вопросы. Он говорит, если я скрываю или сокрываю грех в сердце моем, то что? Не услышит меня Бог.
Если я скрываю грех в сердце своем, не услышит меня Господь. Не услышит. Также в отношении исцеления или другой. Скрывающий вообще не будет помилован. Вообще это, железно. Скрывающий преступление свое не будет иметь успеха. Ну что ж, как вам сегодняшний урок? Потрясающие уроки. Потрясающие уроки. Причем эти уроки все вы можете вот так преподавать. Своим соседям, верующим, неверующим, на работе и так далее. Есть о чем говорить с миром. Но это уже на уровне вещи чуть-чуть. Это уже второй категории. Надо начать с первой категории. Это единая система библейского обучения. Давайте склоним нашу голову. Вспомните свою жизнь. Может быть, действительно, что-то есть такое, за что нужно нам покаяться, исповедоваться. Скрывающий свои преступления не будет иметь успеха. Но исповедующий будет помилован.